Ну что, какие вопросы? Давай, давай. Ну, по игре. По игре сказать, проиграли подбор, в защите плохо играли. Ну а так, в общем, пытались справиться с нашими целями. А так просто дорога тяжелая была. Мы утром рано приехали, то есть долго ждали до игру. Ну вышли на площадку, не могли понять, что происходит. А так вообще цели выполнили. Все. Все? Ну это за десятый за десятый день уже пятая игра просто. И, ну как сказать, и вся просто тяжелая ситуация в Украине и денег нету. Мы же не одни такие, которые тоже. Но мы у нас просто зал забрали и денег нету, мы не можем заплатить за тренировки, поэтому ездим на игры на выезде. Хорошо, что есть. Хоть такой чемпионат, в таком виде, в каком он есть, главное, чтобы он сохранился. Да? Чтобы оно ничего не распалось. Потому что спорт никому не нужен. Сейчас надо выжить. Сейчас самое главное – выжить. И это главная цель. И мы стремимся без денег, без ничего. Это не, сейчас не самое главное. Главное, чтобы чемпионат дошел до конца, и потом уже там разбираться. И в стране наладилась остановка. И значит, и вот, и, и вот, больше часа на нашу, вот наша Да, наша. так это тут, как знаете, кто, как, кто на что учился, как говорят. Если у человека есть мозги, он поймет, что ему предоставляется шанс, и он будет над собой работать. Прогрессировать, тренироваться, спрашивать у старших товарищей, у тренеров. То есть все готовы помочь молодежи. Все зависит от них самих. Те, кто хочет, вот у нас был Артамонов, он сейчас уехал. Был Носков, он уехал. Вот это молодые парни. Одному 20, второму 23, 24. Поэтому тут все зависит от них самих. У них шанс очень хороший сейчас. мы всегда боремся до победы. Мы не зря четырехкратные чемпионы и двукратные обладатели Кубка. Будем играть до конца, и никто сдаваться не собирается. То есть пока будут игры, и мы настраиваем также наших игроков на позитивный конец. То есть даже при этих всех ситуациях сложных будем стараться биться для того, чтобы, если не будет даже результата, будут игроки прогрессировать. Говорите, и молодь будет прогрессировать. И опытные игроки, скажем так, получат тот адреналин положительных эмоций, которых сейчас очень мало. Не, он все на месте. Это такой ход одесский был, как бы. Он есть, будет на следующих играх, так что не переживайте, он передает Львову большой привет, я думаю. Через меня. Да. Э, склад... Игра хорошая, Львов сейчас на ходу, очень хорошая у вас команда. Думаю, команда месяца может назвать, то есть только за Парижью проиграла. Но сегодня у нас, у нас просто не хватило ротации, у нас не было Слепенчука и Кривича, и тяжело было рассчитывать на положительный результат. То есть мы как могли мы составляли конкуренцию, но... Вы заслуженно победили, я поздравляю вашу команду. То есть у, вас, у нас не было первого номера э, и не было снайпера, то есть те люди, которые приносят половину очков команду по статистике. Это очень сложно было сегодня подобрать в составе, плюс э, усталость. Было, были бы Мы чуть-чуть посвежее. Э, состав Ну и так старались сегодня, как бы вы видели, первую, вторую черту, третью чуть-чуть провалили. Старались э, как могли сегодня и молодые наши выходили. Очки набрали, но в защите надо над защитой работать. Поэтому я так отвечу. Дякую. Дякую. Прошу.